Меня зовут Айс, и большинство из вас просили снять такое видео, что-то вроде дог-влога, то есть влог, который ведет собака. И вот я решила снять такое видео со своими друзьями Алабаем Бароном и собачкой Багирой, лабрадором. Итак, давайте же начнем. Лучше, я и мои две подруги. Это был лифт. Я и мои две подруги идем гулять с собаками. У них огромные собаки, у одной Алабай, у другой лабрадор, у меня шпиц. Все, идеальная пара. Я пошла. Багира. А это Барон. А это Вика, его хозяйка. А это Лера, хозяйка Багиры. Ну ладно, ты не попала. А это Айс. Пожалуйста, меня не набьешь. И они троем друзья. Классно, правда? Айс, ты куда идешь? Он живет отдельной вселенной. Сейчас мы пойдем гулять. Пожалуйста, у тебя шипы, успокойся. Тихо, Багира, все хорошо. Это Багира, она лабрадорчик. Она у нас очень игривая. А это Барон, у нас он очень пассивный, добрый. Да. Он живет отдельно и ходит отдельно. Айсик, давай быстрее. Давай быстрее. Жопу виляй. Сниму, подожди. Здравствуйте, Барон, как вас зовут? Ну вас же зовут Барон. Вика, пожалуйста, дай мне Барона, я сама разберусь. Барон, смотри в камеру. Бароша, ты же хороший мальчик, сидеть. Барон, сядь, вот он умный мальчик. Он умный мальчик. Лера. Барон. Бароша, как дела? Стая собак. Шпиц, да? Айсик, ты че лепишь ко мне? Бароса, мой зайка, Барос. Багира. Ой, ты мой Мася, да, Багира такая красивая собака, скажи. Я красивая собака. Да? Здорово. Дай 5. О, аккуратно, собака злая. С тобой тоже поговорить надо. Иди сюда. Не надо. Багира, ты куда смотришь? На твою любовь, Барон? Барон хозяйка Багира. Асик, как дела? Снимаем. Да, Багира, это у них тоже любовь. Которую мы никогда не распознаем. Да, тайная. Боюсь, Багира, вы не можете быть с Айсом вместе. Вы разные породы, разные размеры. Барон. Язык дай язык. Бароша, мой хороший. О, чешется ручка, Барон ее чешет. Встань. Барон, надо сесть. Ой, ты моя зайка, ты что скулиста? Айсик, мама. Это у них любовь. Это любовь. Багира, на. Ты что дерешься с ней, Айсик? Сам виноват, нифиг не лезть. Багира, фу. Ты мой зайка. Чего зайка? Чё? Ну ты тоже зайка, но не так высоко. Она очень. Ну ты мой зайка. Что, отвязать тебя? Так нельзя, Багира. Багира, нельзя, не лезь к Айсу. Давай следующий кадр снимем, как они бегают. Как твой бегает. Твой же без поводка может, а мой нет. Блин, пожалуйста. Убери их, да, отсоедини. Это так Барон лает у нас. Барон. Итак, Багира, опишите, пожалуйста, свое настроение. Как вы себя чувствуете? Да. Шикарно. Бери телефон еще. Подожди. Бароша. Привет, Барон. Что ты позируешь, да, тут? Позер. Бароша, сразу зевотик мне свой, да? Огромная собака. Вот Айси к нему лезет. Айс ревнует просто, что я глажу Барона. Он и приперся. Айсик, Барон. Мне хотя давай получается. Айсик. На меня смотри. Айсик, на меня смотри. Ты мой зайка. Ты что делаешь, Айсик? Цветочки зрёс. Цветочки зрёс, я цветочки зру.
Цветочки, друг? Цветочки. Да. Такая вот драка между Бароном и Багирой. Это они друг друга очень любят. Понимаешь? Мы с Айсом тут сидим, отдыхаем, думаем, что происходит. Дело сказать, да. Ну и на этом было все. Если тебе понравилось видео, то ставь палец вверх, подписывайтесь на наш канал и обязательно пишите свои замечательные комментарии. Я вас всех люблю. Пока!